Сейчас я бы хотел представить Михаила Егорова, основателя Curve Finance, одного из ведущих фигур финтех-индустрии, разработчика и первопроходца DeFi. Михаил основал протокол Curve в 2020 году. Михаил получил степень доктора физики в Свинбергском технологическом университете в Мельбурне. И его подход к экспериментальной физике заложил основу для инноваций и успеха Curve. Михаил, добро пожаловать на Stablecoin Summit. Первый вопрос о связи между Curve и стейблкоинами. Банк международных расчетов и денежно-кредитное управление Сингапура совместно работали над проектом Мариана, занимающимся трансграничным обменом оптовых CBDC с использованием автоматизированных маркетмейкеров. В прошлом году они опубликовали финальный отчет, в котором подробно описывается, как CBDC могут использовать технологию автоматизированных маркетмейкеров и ссылаются на ваш white paper Curve 2021 года. Совместный отчет этих двух организаций, в котором упоминается собственный DeFi протокол, это довольно весомая поддержка нашей отрасли. Не могли бы вы рассказать нам об истории основания Curve и о том, какую роль играет Stablecoin Swaps? И был ли у вас какой-то озаряющий момент, когда вас осенила идея Curve? Да, это интересная история о том, как все было создано. Идея, что именно делать, пришла мне в голову примерно в сентябре 2019 года. В то время я был пользователем MakerDAO. Я брал займ в DAI, который в то время был стейблкоин с односторонним обеспечением. Я не хотел продавать свои этериумы, поэтому брал DAI в кредит под Ethereum и обменивал его на USDC, который затем выводил в доллары США на Coinbase. Мне не очень нравилась ликвидность DAI. Неважно, вне сети или внутри ее, она просто была не очень хорошей. И в целом ликвидность стейблкоинов была низкой. Незадолго до этого я думал о том, что ликвидный стейкинг также похож на стейблкоины. Хотя в то время еще не было способов размещения ликвидного стейкинга. Но было уже очевидно, что это станет трендом. Я много думал об этом. Вы конвертировали DAI в USDC на Uniswap? На самом деле это был не совсем Uniswap, это был Uniswap версия 1, на котором можно было обменять только в сети Ethereum, и это было не очень эффективно. Также была биржа Oasis, которая была по сути обычным ордербуком. Она как бы работала, но не очень хорошо. На Coinbase была ликвидность, но с ней были тоже проблемы даже для обычных обменов. Тогда я разобрался с математической моделью для обмена стейблкоинов, которая просто обеспечивает концентрированную ликвидность и более-менее эффективна в смарт-контрактах. Так, в течение октября 2019 года я закончил реализацию первой версии смарт-контракта. Это было сделано до того, как был написан white paper. Я думаю, что white paper я написал где-то в ноябре. Я написал его уже после того, как реализовал код. И уже в конце декабря это казалось безумием. Но как будто бы интерфейсы и смарт-контракты уже были готовы. В начале января я развернул смарт-контракт и объявил, что изменю его 10 января 2020 года. Вот так все и было. И, конечно, мало кто знал об этой новой бирже, но это не так было важно. Потому что вы можете привлечь трафик для свопов с помощью агрегаторов. И на тот момент OneInch уже существовал. И мы сделали эту интеграцию очень быстро. Я поговорил с ними,
и через несколько дней мы уже были подключены к OneInch. Так что у вас могли бы быть свопы даже до того, как все это было официально объявлено. Это произошло до того, как все поменялось в интерфейсе, потому что стейблкоины просто обвинивались в смарт-контракте. Для пользователей не было никакого риска, потому что они могли проверить, какую минимальную стоимость они получат. Мы вели обмены через открытый исходный код, закрытый исходный код, через продукты или что-то в этом роде, но в любом случае это был очень маленький трафик. Потом, конечно же, нужно было, чтобы люди вносили депозиты, и это постепенно тоже начало происходить. Примерно через полгода у нас уже был ТВЛ, общая заблокированная ликвидность. Сейчас она кажется небольшой, но в то время мы думали, что это очень много. Итак, биржа осуществляла обмены стейблкоинов на стейблкоины лучше, чем Oasis или биржи Coinbase или Binance. Вы быстро поняли, что у вас есть рынок? Ну да, я уже был заядлым пользователем, так что это было то, что мне нужно. Ваша первоначальная задача была обмен именно стейблкоина на стейблкоин? Да, первоначально была именно эта задача. Хорошо, спасибо большое за эту историю, Михаил. Давайте перейдем ко второму вопросу. Вопрос будет касаться CRV-USD. В конце концов, это саммит о различных стейблкоинах. Чтобы увеличить рыночную капитализацию CRV-USD, вам необходимо увеличить число людей, которым нужно будет держать CRV-USD. Они не могут просто захотеть использовать CRV-USD для обмена на другой стейблкоин. Пользователям нужно иметь причины для удержания вашего стейблкоина. Например, многим людям, особенно на крупных рынках, чтобы нужны USD стейблкоины для стабильного хранения их криптоактивов. Но по сравнению с существующими стейблкоинами, такими как USDT, USDC, CRV-USD пока не имеет преимуществ. Если обратить внимание, что наши крупные трейдеры нуждаются в хранении USDT, потому что это лучшее средство для обмена торговли, рынки котировок USDT предоставляют им лучшие средства для осуществления этого. Мы также заметили, что международные продавцы покупают USDT и хранят их, потому что многие поставщики принимают USDT в качестве способа оплаты. Таким образом, еще более эффективный способ развития CRV-USD – это сделать его уникальным средством обмена, чтобы для доступа к определенным финансовым услугам или оплаты определенным провайдерам за эти услуги, чтобы люди использовали CRV-USD. Для стейблкоина, такого как CRV-USD, давайте определим сторону предложения как заемщиков, которые минтят CRV-USD, а сторону спроса как людей, которым нужно держать CRV-USD. Вы внедрили инновационные механизмы расчета и выкупа CRV-USD, что сделано CRV-USD более привлекательным для заемщиков. Если заемщики оценят это, то предложение должно вырасти. Также можно увеличить предложение с помощью дизайна. Какое ваше мнение, Михаил, как можно увеличить спрос на CRV-USD? Вы хотите сделать CRV-USD более стабильным, как хранилище ценностей или скорее средством обмена? Спасибо, это очень хороший вопрос, очень хороший вопрос, особенно для понимания того, как это работает. Действительно, есть две стороны, и сторона заемщика в данный момент это то, где люди, возможно, получают очень высокую премию за будущую мягкую ликвидацию, или я бы сказал, что недавно это фактически называлось ликвидация бездействия, что я считаю тоже хорошее название. Так или иначе, люди готовы платить почти вдвое больше за кредит, чем сейчас рыночная ставка за это. И это действительно здорово. Но как сделать так, чтобы предложение росло? Я думаю, что каким-то образом ставка заимствования на самом деле выше, чем рыночная ставка предложения.
Так почему бы нам не поделиться этой ставкой по займам с вкладчиками CRV-USD, чтобы сделать застейканные CRV-USD? В этом случае он может работать как маховик, по крайней мере, пока рыночная ставка по депозитам меньше, чем рыночная процентная ставка, которую заемщики готовы платить. И сейчас это, похоже, правда. Нам просто нужно сделать застейканные CRV-USD, чтобы запустить маховик, и это покажет, где спрос, на который мы ставим. Да, я согласен, это определенно та стратегия, которая позволит запустить эффект маховика. И если вы это сделаете, то застейканный CRV-USD станет более интересным залогом, чтобы занять что-то еще под него. Вероятно, это будет интересная вещь для интеграции только из-за ее возможности. Этот механизм более привлекательный для массового внедрения, но это не что-то уникальное, о чем бы вы хотели бы взаимодействовать с различными стейблкоинами. Просто на данный момент цифры немного превышают те, что мы имели на рынках. Это то, к чему мы стремимся с помощью этого алгоритма. Мне очень нравится аспект скорости и аспект изменения доходности одинаковых монет или денег. Точно так же, как доллар США сейчас является источником изменения доходности для многих вещей. Для многих вещей вам просто нужно покупать за американский доллар. Как только вы получаете эту возможность, вы действительно набираете скорость. Люди просто продолжают пользоваться вашими деньгами. Потому что, используя свои средства, вы избавляетесь от необходимости платить за доходность, но получаете для своего актива возможность расти. Если у вас видение того, как бы в конечном итоге достигнете этого с CRV-USD, например, увеличить скорость, а затем развить ее для использования в обмене средств, например, вам нужно использовать CRV-USD для доступа к определенным сервисам. Я бы сказал, что это скорее вопрос развития бизнеса. Но помимо этого можно добавлять CRV-USD в различные пулы ликвидности. Так что эти пулы ликвидности получат преимущество от добавления CRV-USD. И это приведет к более активному использованию стейблкоина. Например, можно увеличить криптопулы, чтобы они могли сбалансировать концентрированную ликвидность, где потеря от перебалансировки, при которой чистая прибыль субсидируется за счет доходности, которая представляет собой CRV-USD и находится в конкретном пуле. Тогда в целом система будет приносить большую доходность, чем сам стейблкоин. Но это также похоже технологический нарратив. Или же нарратив о развитии бизнеса. Просто я сам больше разбираюсь в технологиях, поэтому чаще говорю именно об этом. Хорошо. Сегодня, когда мы разбираемся в новых условиях регулирования, выпуск и листинг стейблкоинов имеет гораздо большую нормативную ясность, особенно в таких регионах, как Сингапур, Европа, Япония, Гонконг и США. Какова ваша стратегия по сохранению CRV-USD в списках на централизованных биржах, цифровых кошельках и платежных приложениях, или вы придерживаетесь чисто DeFi пути? Конечно, есть некоторые важные аспекты DeFi, в которых, я думаю, следует сохранить CRV-USD. Например, я думаю, что это не очень хорошая идея добавлять черные списки или что-то в этом роде в централизованный стейблкоин. Он должен быть децентрализован и не должен управляться централизованно кем-либо, потому что я думаю, что если он кем-то централизованно управляется, то это больше похоже на централизованную организацию финансовую, которой предъявляются все возможные требования, стандарты и соответствия. И очевидно, что это необходимо для таких стейблкоинов, как USDC или USDT, которые можно обменять, потому что они хранят средства в своих фондах. Таким образом, соблюдение требований необходимо просто для того, чтобы убедиться, что средства находятся на месте. Но есть и другие требования, связанные с этим. Но если алгоритм обеспечивает сохранность всех средств, и никто не может в это вмешаться, то, возможно, лучше оставить все как есть. Спасибо, Михаил. Следующий вопрос. Вы всегда говорили, что создаете системы для решения серьезных проблем, с которыми сталкиваетесь сами. По вашему личному опыту, какие на сегодняшний день основные нерешенные болевые точки в мировой финансовой системе или в DeFi в целом?
Решение каких проблем вас особенно волнует и чего нам ждать от вас в течение следующих 12 месяцев? Я думаю, что одна из проблем DeFi заключается в том, как обеспечить стабильную ликвидность стейблкоинов разного номинала. Например, между американским долларом и евро и так далее. Это, конечно же, можно обеспечить, если действительно существует много бирж, и они не только арбитражные, но вы не можете рассчитывать на то, что это можно обеспечить постоянно. Так что если вы внедрите определенную биржу для определенных приложений, то есть будет только один обменный курс, а не несколько, то, возможно, эта биржа будет более устойчивой. Но если вы всегда направляете обменный трафик в наиболее оптимальное место для обмена, не факт, что оно все-таки будет устойчивым. На самом деле вопрос в том, как сделать устойчивое обеспечение ликвидности для такого рода обмена в любое время. Я думаю, что это одна из проблем, которую необходимо решить. И еще одна проблема, которая немного отличается, но на самом деле очень тесно связана, это способ устранения так называемых непостоянных потерь. Но для меня непостоянные потери не являются потерями, так как это просто владение активами другого рода. Но многие люди все равно считают, что это потеря. Я думаю, что можно что-то сделать, но, конечно, не путем компенсации непостоянной потери токенов, которую вы печатаете из воздуха, а путем чего-то более фундаментального. Я думаю, что это еще одно, что действительно не решено, но может быть решено со временем. Да, для меня это, безусловно, большая нерешенная проблема. Поэтому я с нетерпением жду вашего продукта. Спасибо большое вам, Михаил.